Я тут решил развести импровизированный костерок и прямо в него поставить вок. Ну вот, прошло 30 минут, костер абсолютно прогорел. Край блока немножко обуглился. Ну и частично потерял несущую способность, если бы это была стена. Но я вам хочу сказать, что стойкость к пожару просто поражает. Ну, в смысле, стойкость к огню абсолютно не поддержит горение. И обуглился и потерял способность, несущий блок. Прям где в самом эпицентре огня, и то на глубину там 1,5-2 сантиметра. Там, где вот здесь огонь просто касался эпизодически, вообще ничего не произошло.